अत्रासूपं रूपं तस्या गजामुरीपुरीं भातुरिं गोष्वार्थे धर्हाकुन्दं देवरं अहुराधिकामार्वसं प्रत्युष्य प्रतितकृपया श्री गुरुं गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय तदाय कृष्णाय कृष्णावर्ताय तद्भक्ताय नमो नमः हरे कृष्णा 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 causes mercy of Sri Guru and Gauranga. As we perform our Vrajamandala Parikrama, now we have come to the supremely pure transcendental place, Shital Chaya. По обеспечению милости Шиши Гуру и Гуранги, по мере того, как мы совершали нашу Vrajamandala Parikrama, мы прибыли в это удивительное, чистое, трансцендентное место, Shital Chaya. Yatirtu buddhi shalena kahichit janesha abhigeshu sariva gokara. But if in visiting the holy places, one doesn't take advantage of the association of the transcendental devotees who reside there, then one has consciousness like a beast. Если человек посещает святые места, но при этом не принимает прибежище у святых личностей, которые обитают на этих святых местах, то тогда его сознание, но навряд ли отличается от сознания животного. So, no visit to Vrindavan can be complete without having the association of the Vaishnavas recognized as the Mahant of Vrindavan, Param Pujapad Sri Satyanarayana Das Babaji Maharaj. Поэтому парикрама по Вриндавану в полной мере она не может считаться увенчанным успехом, если мы не навещаем махантов, таких как Satyanarayana Das Babaji Maharaj. Our Gaudiya Vaishnava family is very diverse. Наша Гаудия Вайшнавская семья, она очень различна. Some branches of the family, they have emphasis on puja, others on sankirtan, others on parikrama. У каких-то ветвей больше внимания уделяется пуджу, у каких-то санкиртане, у других парикрами больше внимания уделяется. And here, in the diksha parampara of Sri Gadadhara Pandit, coming down from his very near and intimate associates, actually, one of the first Goswamis to be sent to Vrindavan by Sri Chaitanya Mahaprabhu, Bhugarbha Goswami. In this line, we find very wonderfully the scholastic tradition of Gaudiya Vaishnavism is very, very alive and energized. И мы видим, что в нашей семье, в нашей Гаудия Вайшнавской линии, которая исходит от Гададхар Пандита, и в действительности мы можем сказать от первого ачарьи, которого Шри Чайтанья Махапрабху послал в Вриндаван, Бхугарбха Госвами, исходит очень прекрасная традиция, схоластическая традиция чистого бхакти. Сила Наратам Шривас и Шамананда Прабху Трай. They preach the message of Chaitanya Mahaprabhu all over the world, but only after having first deeply assimilated the teachings of that Jiva Goswami has presented in Satsandarbhas. И мы видим, что Прабху Трай, что три великих вайшнава, Шрила Наротам, Шринивас и Шимананда, они разнесли сознание Кришны по всему миру, то учение, которое находится в линии Шри Чайтанья Махапрабху. Они поделились этим со всем миром, но когда? После того, как они тщательно изучали Сандарбу под руководством Шрилы Джива Госвами. So the Sandarbhas of Шрила Джива Госвами are an unparalleled work of the very intricate theology and exquisite beauty. И мы видим, что эти сандарбы Шрилы Джива Госвами Пады, они являются несравненные шастры, очень прекрасные, очень утонченные работы, очень научные. And to understand these works
A great deal of background is necessary in the Sandarshans, the six classical philosophical systems. Но для того, чтобы понять эти сандарбы, необходимо хорошо и подробно разбираться в сандаршанах, шести классических школах Индии. So to become the familiar with all of this background is a very time-consuming and demanding task. Я ознакомление со всеми этими саддаршанами, шестью философскими школами, это требует большого внимания, огромного количества времени для того, чтобы все это тщательно изучить, чтобы приобрести этот необходимый фундамент. So we're very fortunate that our dear Srila Satyanaranda Das Babaji Maharaj spent many, many years doing all the necessary studies to deeply enter into the Sandarbhas under the guidance of his Gurudev, the great Srila Haridas Shastri Maharaj. И мы очень удачливы, что наш Satyanaranda Das Babaji Maharaj множество лет посвятил изучению этого глубокого учения шести сандарбх под руководством своего духовного учителя Haridas Shastri Maharaj. And Maharaj has been presenting the Sandarbhas in English with very beautiful commentaries. И Махарадж, он представляет вниманию эти шесть сандарбх, где работает Шрила Джива Госвамипада, сопровождая их прекрасными комментариями, которые он сам написал. Now four sandarbhas are complete. The fifth one is in a work in progress, and then after a few years, the whole six sandarbhas will be completed. И мы видим, что на данный момент было опубликовано четыре сандарбы, над пятой сейчас идет работа, и через пару лет шестая будет опубликована. And I think that this is an unprecedented and historical contribution to the world of Gaudiya Vaishnavism. Я думаю, что это беспрецедентная историческая работа для всего Гаудия Вайшнавизма. Because Maharaj's commentaries are so clear and so beautiful, so sensitive to the background and understanding of his audience, that I think that there is no such commentary available, even in the Hindi or Bengali. И я думаю, что нет комментариев, которые могли бы сравниться с комментариями, которые пишет Satyanaranda Das Babaji Maharaj, ни на хинди, ни на бенгали, потому что то, как он презентует, то, как он представляет нашему вниманию в своих комментариях эти сандарбы, это очень чисто, очень красиво, очень чувствительно по отношению к аудитории. And most of all, Maharaj is very humble and loving Vaishnava, very dedicated to his Guru Maharaj. So we are all very fortunate today that he is taking the time to share his wisdom and devotion with us. И мы видим, что Махарадж, помимо своей высокой квалификации, он также является очень смиренным Вайшнавом, Вайшнавом очень любящим, очень преданным служению своему духовному учителю, и мы очень благодарны за эту возможность встречи с нами, потому что Махарадж старается поделиться с нами той мудростью, которую он приобрел за годы своего обучения. Hare Krishna. Jai Shri Radhe. So I think Maharaj has exaggerated. He has scared me. I don't know what I can tell you if you do not know. Я даже не знаю, чем я могу с вами поделиться из того, что вы не знаете. Не знаю, что нового могу вам рассказать. He himself is a great scholar. Сам он великий ученый. So I really don't know what you expect from me, but I thought that Jiva Goswami, he writes sandarbhas, and they are basically hinging on two verses of Srimad Bhagavatam. Я не знаю, что Махарадж ожидает от меня в том плане, чем я могу с вами поделиться, но в Шримад Бхагаватам есть два красивых стиха. One is the famous Vadanti verse, Vadanti tattvadas tattvam is jnanam advayam, brahmeti paramatmeti. Bhagavan Krishnamurti, it's a very popular verse, I'm sure everybody knows that. Первый стих, который все знают, это Vadanti Tattva Vidas.
And the other is Gayate Chanskalapam Shri Krishna Stu Bhagavan Swayam. So our philosophy is non-dualistic, and that is the conclusion of the Vedas, Upanishads, Puranas. Наше учение является учением недвойственным, и это является заключением всех Вед, Пурана, Панишад. In Vedanta Sutra, Sri Vyasadeva gave the essence of the Vedanta or the Upanishads. And there he speaks of Brahman, which he says, Tattu Samanvayat. В Веданта Сутре мы видим, что Шрила Вьясадева приводит финальное заключение всей Веданте, он дает заключение всему ведическому знанию, и в отношении Брахмана он говорит «Татту Саманвайата». So Samanvaya means the synthesis or harmony or linking up everything to one subject, and that is Brahman. Samanvaya означает гармонию, означает единение с Верховной Личностью Бога, с Брахманом. But Brahman does not mean as popularly known as the Brahman of Advaitavad. Brahman is another name for Krishna. Brahman — это не подразумевает учение, которое мы видим в Advaitavad философии, но это означает сам Кришна. Because reality is only one, it has three different names, and Brahman is one name of that. Потому что реальность едина, но она известна под тремя именами: Brahman, Paramatma, Bhagavan. И вот Brahman — это лишь одно из названий Верховного Господа. So the acharyas who have written commentaries on Vedanta Sutra, they have given different interpretations. Ачарьи, которые писали свои комментарии на Веданта Сутру, они писали различные комментарии. And we Gaudiya Vaishnavas, we accept Srimad Bhagavatam as the natural commentary of the Vedanta Sutra. А Gaudiya Vaishnava принимают Srimad Bhagavatam как естественные комментарии на Vedanta Sutra. And the Samanvaya of all the Vedanta is found in Krishna. И Samanvaya on Vedanta, на Vedanta мы находим Шри Кришне. So if we see the objects all around us, the chair you're sitting on, the table, even the pen or anything you have, you will see that all these things, they don't exist for themselves. Если вы посмотрите на какие-то объекты, которые нас окружают в этом мире, это может быть кресло, стол, ручка, то вы увидите, что эти объекты, они не существуют сами по себе, они существуют только в контексте чего-то. Because this table is not for the sake of the table. То, что этот стол, он не был создан ради того, чтобы просто быть столом. It is meant to be used by a conscious being. Но его должны использовать сознающие личности. Otherwise it has no utility. В противном случае этот стол будет абсолютно бесполезен. And among the conscious beings, human beings are the most developed conscious beings. Среди всех сознающих живых существ люди являются самыми развитыми. So ultimately it is meant for human beings, what you see around you. Поэтому все то, что вы видите вокруг, это предназначено для служения людям. If you take out human beings from the planet Earth, then it does not have any meaning in it. Если вы человека выдернете с планеты Земля, то вообще ее смысл потеряет свою суть. What will be the purpose of Earth if there were no human beings? Если людей на планете не будет, зачем тогда вообще этой Земле существовать? Какая цель? But human beings are also not just for human beings. Но люди, они не только для людей были созданы. In Bhagavad Gita, Krishna says, Mama Imanso, Jiva Loke, Jiva Bhuta Sanatana. That Jiva is my Imsa, my part. Bhagavad Gita, Shri Krishna говорит, что Jiva является моей частичкой. Which means that we are meant for Him. Что указывает на то, что мы были созданы для Кришны. So there are religions who say that everything is meant for human beings. Существуют такие религии, которые говорят, что все в этом мире призвано для служения людям. And that is one of the logic they give, that you know, you can eat animals or everything else. It is just for our sake. It is created by God for us. Такие религии говорят, что все, что вы видите вокруг, например, животных, вы можете есть, это то, что Господь создал вам в пищу специально. But they forget that we ourselves are meant for Him.
Но эти люди забывают, что мы являемся существами, которые принадлежат Богу, что мы были сделаны для Него. So everything we know the purpose of table, we know the purpose of chair, we know the purpose of candle, we know the purpose of these things. But most people don't know the purpose of themselves. Многие люди понимают, для чего им нужен стол, для чего им нужно кресло, для чего им нужна свеча, но многие люди не отдают себе отчет в том, для чего они сами были созданы. And because they don't know purpose of themselves, then nothing else actually really has any purpose. И поскольку они не знают, для чего они существуют, в действительности все бессмысленно получается таким большим счетом. Because if all these things are meant for us, that is their purpose, and we are purposeless. Потому что все, что в этом мире существует, создано для нас, а мы сами имеем такое бессмысленное существование, получается. Then these things also become purposeless. Ну и тогда все с высочайшей точки зрения становится бессмысленным. So everything takes meaning, everything becomes purposeful, useful, only if we become devotees of Krishna. Поэтому все начинает приобретать смысл и очертания, цель, когда мы понимаем, что это нам пригождается с ракурса служения Кришне. Otherwise we are turning the whole creation into a futile effort of God. Иначе мы все творение представляем как такую тщетную, непонятную вообще попытку наполнить этот мир чем-то с точки зрения Бога. То есть, что этот мир наполнен не пойми, не разбери чем вообще. So, to make this whole creation as purposeful, the onus actually lies on us human beings. И для того, чтобы у всего существование был смысл, это задача сознательности в людях. And it is for that purpose that God has given us intelligence, He has given us mind, hands, legs. По этой причине Господь одарил нас разумом, умом. So it is for that reason that we have this facility that we make this creation purposeful. Но по этой причине у нас есть такая возможность увенчать свое существование успехом, то есть наделить нашу жизнь смыслом. Otherwise, we are also counted as dvipadpashus, two-legged animals. В противном случае мы просто как двипадапаша, мы как двуногие животные. So, jiva is described in the Upanishad that kesha-arva-sat-bhagasya-sat-bhara-kalpita-sacha. Bhago jivo se vikye sacha anantyaya kalpate. That the size of jiva is like 10,000 part of the tip of the hair, which means it's infinitesimal. Мы видим, что джива в Панишадах она описывается как одна десятитысячная кончика волоса, то есть очень-очень маленькая, очень незначительная. But it is said that sacha anantyaya kalpate. That although so small, it is meant for Anantya. And Anantya can mean it is for liberation, it is meant for Ananta, who is unlimited, or it can himself become unlimited. And we see that, despite its small size, Jiva is described as Anantya. Anantya can mean that the goal of existence is designed to give liberation, that it is Ananta, that it is unlimited, that itself by itself is a minuscule Jiva, it doesn't have any limits. So Ananta is Krishna. And Anantya is Krishna's bhav, devotion, love. So that means we are actually meant for loving Him. That is the real purpose. Yeah, Ananta означает Кришна, а Ананти это означает как бхава Кришна, то, что было призвано, то, что существует ради того, чтобы доставлять Ему удовольствие. So if we accept that, and if we work for that, and if we realize that, then you will see the sense of Vadanti tattattu desattvam is jnanamattvam. Because then you will see that it's actually one reality. From top to bottom, everything is interlinked. Если мы примем этот факт, если мы реализуем, если у нас появится осознание этого факта, то тогда мы поймем суть этого стиха Шримад Бхагаватам Vadanti tattattva vidas. And if we do not accept that, then we only create disturbance. А если мы этого не поймем, то тогда мы будем создавать лишь беспокойство в обществе. So then it is such a utpataya kalpate. Тогда это будет утпатая калпате. So either you can be anantyaya kalpate or you can be utpataya kalpate. То есть вы либо станете ананти калпате, либо вы станете как этой бхавой Кришной, будете служить ему, либо вы станете утпатая калпате. Either you can work for love
You can love Krishna, you can perform devotion to him, or you can create disturbance. То есть получается у вас такая альтернатива: либо вы можете любить Кришну, вы можете служить ему, либо делать прямую противоположность этому всему своим действиям, создавать уже беспокойство. So unfortunately, most of the humanity is working for creating disturbance. И к несчастью, большинство в обществе работает на то, чтобы создавать беспокойство. And they think that we are creating disturbance. То есть мы сами себе создаем беспокойство. They become disturbed by us. Люди, получается, тоже от нас получают. So anyway, we are not so much concerned what they think. We have to think of our own life. Мы не очень заботимся о том, что о нас думают, тем не менее, люди вокруг, но прежде всего мы эгоцентричны очень, мы беспокоимся о том, что касается нас. So all of you are very fortunate that you have come under the shelter of Maharaj and you are on this path of devotion. Все вы очень счастливы, что приняли это прибежище Махараджа, вступили на этот путь преданности. But you should not waste this opportunity. Но вы не должны тратить попусту данную вам возможность. One of the most precious thing which we have, that is time. Одна из самых ценнейших вещей, которыми мы обладаем, это время. There are other things which can be replaced. Остальному можно найти замену. If you lose money, you can make more money. Если деньги потеряешь, деньги наработаешь потом. If you lose health, you can also regain it. Если здоровье потеряешь, тоже как-то можешь потом вернуть его. But time once lost, never comes back. Но время утраченное, оно никогда не вернется. And time is unfortunately limited. И время, к сожалению, ограничено. So just as sometimes, you know, just like now electricity failed and our generator also did not work. Видите, как электричество ушло, что-то перестало работать. So sometimes it happens like this, and then we only have tank full of water. Then everybody is told, be careful with water, because there is only one tank of water. Until it is repaired, you have to work with that. Видите, иногда бывает, сломается насос водяной, вода качаться не сможет, у вас останется одна бутылка, и все говорят, ну будьте осторожны, потому что неизвестно, когда вы еще попьете. So then you become very careful when you know that you only have limited amount of water to use in your life, then you will be very careful. Когда ты осознаешь, что количество воды на твою жизнь ограничено, то ты становишься очень-очень внимательным, очень аккуратным к растрате этой воды. Because you know that it's limited, and once it is over, then you have to suffer. Потому что ты знаешь, что если вода закончится, придется страдать. So in case of water, of course, you can repair your pump, and then more water will come. Конечно, можно починить насос, и воды больше накачается потом. But in case of time, there is no such repair, there is no such facility. А что касается времени, то оно уходит безвозвратно. So we have to be very cautious and very careful how we utilize our time. Поэтому следует быть очень осторожными, очень внимательными по отношению к тому, как мы расходуем наше время. Because we only have this one lifetime, and we want to become perfect in this life. Потому что у нас всего лишь есть промежуток этой жизни, которая нам сейчас отмерена, и мы не знаем, что будет в следующей жизни. And it is possible. It is not that. It is some impossible goal we are trying. Мы хотим достичь совершенства в этой жизни. Это не является чем-то невозможным для нас. So we come to spiritual life many times. I'm speaking something practical, and then I see that people, after coming to spiritual life, they actually forget for what they have come. И мы иногда видим примеры людей, которые вроде бы начали, вступили на духовный путь, начали заниматься духовной практикой. Но по мере того, как они ей занимаются, они забывают, ради чего они все это делают. Then they get involved in some other useless things. Тогда по пути они вовлекаются в какие-то бесполезные вещи. They are getting into some politics, they are getting into criticisms, analyzing others' behavior instead of focusing on their own self. Это может быть политикой, это может быть критикой, это может быть вовлечение в обсуждение недостатков кого-то, забывая о том, что надо фокусировать внимание на своих недостатках. So in Mahabharata there is a verse, Tejadei Kamkulashya Arthe. В Махабхарате есть такой стих. Грамасья Арте Кулам Тежед.
So you said that to protect a family you can sacrifice one person of the family. Говорится, чтобы защитить всю семью, ты можешь пожертвовать одним из ее членов. And to protect a village, you can sacrifice one family of the village. Для того, чтобы защитить деревню, ты можешь пожертвовать одной семьей этой деревни. And to protect the country, you can sacrifice one village. А для того, чтобы защитить интересы страны, ты можешь пожертвовать одной деревней. But then it says, "Atma arthe prithvim kalyet." It says to protect yourself, you can sacrifice the whole planet. Но затем говорится, для того, чтобы спасти себя, ты можешь пожертвовать всей планетой. So it's a very important statement. Это очень важное утверждение. Because most important thing is that how can I protect myself? Потому что самое главное для нас это то, как самим себя защитить. And that protection comes only by taking shelter of Krishna, taking shelter of Gurudev. Защита это приходит лишь посредством принятия прибежища у Кришны и у Гурудева. So there is no other protection. Другой защиты у нас нет. And I'm not telling you something new. I said in the beginning that there is nothing new I'm going to tell you, or something which you have not heard. But we don't pay attention. Я уверен, что все это вы слышали и без меня. И в начале нашей встречи я вам уже сказал, что ничего нового я вам сегодня не поведаю. Но суть в том, что мы постоянно забываем об этих простых истинах. So those people who are successful in material life, they are very careful how they utilize their time, how they manage their time. И мы видим, что люди успешные даже на материальном плане все время не уделяют внимания тому, как распорядиться своим временем. This is the one common quality you will find in any successful person in the material. Любого успешного человека, если вы возьмете, рассмотрите его жизнь как на ладони, вы увидите, это качество присутствует. Такие люди берегут свое время. So we have to learn from their example. Поэтому мы должны обратиться к их примеру, научиться от них. The example for sadhus are materialistic people. Это пример и в жизни саду, и в жизни материальных людей. Because they are successful. Потому что они успешны. So we have to see how they became successful. Мы должны понять, как они стали успешными. Actually, Prahlad Maharaj is saying this, that our example is a materialist. Прахлад Махарадж даже проговаривает это, что нашим примером является материалист. So he says that Yapriti Avivekanam Visheshonupayam Pamanusmaratanam Prahadyam Maksarpatu. He actually says the same thing. He gives the example of a materialistic person. И он употребляет этот пример, он говорит про материалистичного человека, про саду, про преданного. So he says that just as materialistic people, they are very much attached to their sense pleasures. Ya priti ravikanam vishesh anupayani. Anupayani means it never goes away. Он говорит, подобно тому, как материалисты, они очень привязаны к своему чувственному наслаждению. Это никогда не сходит на нет, это всегда присутствует в них. Materialistic people, they work very hard for sense pleasure. Материалисты трудятся тяжко ради получения после чувственного наслаждения. And they get frustrated. А потом полностью приходят в изнеможение и разочаровываются. After working very hard, they don't become successful, they feel frustrated, but they don't give up. То есть они не достигают успеха, они обретают чувство отчаяния, разочарования полного, но тем не менее не сдаются. So you never hear that some materialist becomes frustrated and he says, "Hell with this, I want to become a devotee." То есть вы никогда не слышите таких примеров, что материалист, он там упахивается до нельзя, а потом говорит, все, к черту это все, становлюсь преданным. But we see this, that devotees become frustrated and they go back to material. Зато мы видим множество примеров того, как преданные от всего устают, якобы духовного, и говорят, да ну это все, и становятся материалистами. So Prahlad Maharaj says, please learn from them. Поэтому Прахлад Махарадж, обращаясь к материалистам, говорит, выучите от них этот урок. Don't join them. Не надо становиться такими, как они. So we should at least be as fixed, as staunch, as devoted as a materialist. Поэтому мы, как преданные, должны иметь такую же четкую зафиксированность, какую имеют материалисты. We should be actually more, because they don't get anything substantial. На самом деле у нас должно быть больше энтузиазма в достижении наших целей, потому что материалисты ничего по сути, по факту важного не получают. We should be more fixed, like Prahlad Maharaj himself. Мы должны быть такими, как Прахлад Махарадж. He was so much troubled by his father. Его отец заставлял ему огромное количество проблем.
His father was the greatest demon in the history of the universe. В истории всей вселенной его отец был самым страшнейшим демоном. And he had a lot of yogic powers. У него было очень много мистических сил. Because he did intense austerities, tapasya, to get those powers. Потому что он совершал мистические аскезы для того, чтобы обрести, точнее тяжелейшие аскезы для того, чтобы обрести эти сиддхи, мистические совершенства. And Prahlad Maharaj was a young 5-year-old kid. Prahlad Maharaj, ему было всего лишь 5 лет, он был маленьким мальчиком. So imagine that the most powerful person of the universe is trying to trouble the most vulnerable child. Поэтому представьте себе соразмерение силы, расстановку силы, что самый могущественный демон Вселенной противостоит самому уязвимому мальчику 5-летнему. And this child was not hearing some Bhagavatam katha every day, so that he's getting encouragement. Мы не видим, что этот мальчик слушал каждый день Шримад Бхагаватам катху и получал вдохновение. He had no sadhu sangha. У него не было ни sadhu sangha. But he was so fixed that nothing could change his mind. Но зато он был настолько однонаправлен в достижении своей цели, что ничего не могло всколыхнуть его ум. But we get disturbed by small things. А нас бередят даже какие-то маленькие незначительные события. I hear complaints all the time. Постоянно слышу жалобы от каких-то людей. Complain about it's too hot, it's too noisy, food is not good. Тут жарко, тут шумно, еда плохая, все не так. So people do not understand that what a great fortune it is to be here in the holy dham of Sri Krishna, where he walked with his own lotus feet in this land. Люди не могут постигнуть, какая величайшая удача заключается в нахождении здесь, в святой Дхаме, в которой Шри Кришна пребывал сам. He touched this very earth. Он прикасался к этой самой земле. And he's still here. И он все еще здесь. So we cannot tolerate a little bit of discomfort. We want to run away. Немножечко даже дискомфорта у нас вызывает желание сбежать. And here we have Prahlad, who says, "You can do anything you want to do, but I will not give up." И тут мы видим, как пример Прахлады Махараджа, 5-летнего мальчика, который с такой решительностью говорит, что угодно делайте, но я не оставлю свой путь. So we should be enthusiastic like him, like Sri Rupa Goswami says, "Utsaha nishya dharya tat tat karma pravartana." We should have that utsaha, that I am so fortunate. Of all the billions of people on this planet, I got the grace to be under the shelter of Krishna and his representative. Поэтому мы должны набраться такой же решимости, такого же энтузиазма, какие мы видим у Прахлад Махараджа. И мы видим, что Шрила Рупа Госвами потом говорит «Уцахан нищая дырья». Мы должны иметь такую же уцаху, такой же энтузиазм, потому что мы должны отдавать себе отчет, что среди миллиардов людей у нас нам выпал такой уникальный шанс по милости Кришны и Вайшнавов находиться в этой святой обители. And just always remember the materialistic people that these guys, they never give up. И всегда вспоминайте пример материалистов, что эти ребята никогда не сдаются. Right. Some of our own family members. Мы видим даже членов нашей собственной семьи. We try to preach to them, they don't change. Мы стараемся им проповедовать, они не меняются. So they are very fixed. То есть видите, очень сфиксировано, они четко. So why shall we not be fixed? А почему нам тогда не придерживаться такой же решительности? We have such a wonderful opportunity, chance, and we are so fortunate. Why is that we have to change when they are not willing to change? Нам попадает такой великий шанс, такая удивительная возможность соприкосновения со святостью, с духовностью. Почему мы должны сдаваться, если даже они свои материалистичные взгляды не оставляют? So we should always remember this, that I am very fortunate. Sometimes people even say, "Why I have become fortunate?" Don't worry about that. И поэтому всегда мы должны удерживать в уме то, насколько мы удачливы. Временами человек он задумывается, а чего такого удачливого, почему я настолько удачлив? Я не знаю, но об этом не надо беспокоиться, надо просто об этом помнить. Many times people ask this question, you know, why I got this grace? Come on, don't worry about that. Временами люди задают такой вопрос, а почему же такой шанс, такая милость мне выпала? Но не надо об этом спрашивать, почему вы настолько удачливы, не переживайте об этом. So they are asking questions because they actually don't believe in it. Люди задают вопросы, потому что они на самом деле в свою удачу не верят. The real psychology behind the question is that I actually don't believe in it.
Потому что психология, скрывающаяся за этим вопросом, такова, что я на самом деле не верю в свою удачу плохую. Because if I believe in it, I'll be just jumping out of joy. Потому что если бы я верил, то я бы просто скакал от радости. So I don't care why I got it and how I got it. I got it. Поэтому мне все равно, как я получил, когда получил. Самое главное, что получил. Like if you are walking on the road and you find some very precious gem or diamond on the road and you pick it up, you're not going to now deliberate why I'm so fortunate. Если вы идете по дороге и вам встречается какой-то драгоценный камень, вы его просто радостно поднимаете, у вас даже ни мысли никакой нет. А как это такая благая удача на меня свалилась? А почему я получил этот драгоценный камень? Вы просто радуетесь. You are happy and you make use of this. Вы радуетесь и каким-то образом начинаете использовать то, что вы получили. So always remember the great fortune you have. Поэтому всегда помните о том великом благе, о той великой удаче, которую вы получили. And then beauty is that this fortune is not just one time, you are always getting it. И красота заключается в том, что эта удача, она не приходит одноразово вам, но что вы уже влились в этот поток, и она все время с вами. Tattva anukampam susamikshamanam bhunjaneva atmakritam rupakam. So you see all around you there is only grace. Even if it is noise, this is also grace. If it is dust, it is also grace. If I fall sick, that is also grace. If somebody is troubling me, that is also grace. There is nothing else but grace. Поэтому если вы в действительности получили милость и вы чувствуете эту благую удачу на себе, то что бы вокруг ни происходило, этот шум, эта пыль, эти проблемы, если кто-то вам доставляет какие-то неприятности, вы все равно видите только радость повсюду, только удачу. So you have to just keep your eyes open for grace. You have to get the grace lens. Поэтому вам надо держать свои глаза все время открытыми к этой удаче. Это как приобрести такие удачливые очки, призму, через призму удачи на все смотреть. So just like if you wear, say, dark green glasses, then everything will look green to you, even if it is not green. Поэтому если вы наденете очки с чёрным, с зелёными линзами, то весь мир будет для вас казаться зелёным, хотя цвета будут отличаться. Просто вы будете через призму зелёного всё воспринимать. So Brahma is saying that you wear the grace glass. И Брахма говорит, что вы надевали эти очки милости, очки удачи. And then you will only see grace all around you, nothing else. И тогда вы будете видеть повсюду только эту благую удачу, только эту милость, пришедшую к вам. And it is not that grace is not there and we are only imagining it. Это не то, что... Because this whole world, this creation is done out of grace. Это не то, что мы занимаемся каким-то самовнушением того, что мы получили милость, но на самом деле весь этот мир, он пронизан, он соткан из этой милости. Эта милость, она просто как в воздухе витает. Анандадхи халу имани бхутани джайанте. That all these bhutas, whether they are panchabhutas or the jivabhutas, they are all products of ananda only. Все эти и панча-бхуты, и джива-бхуты, все материальные элементы, все это создано из ананды. Because God creates only out of His grace and not for anything else. He is Atma-Rama, He is Atma-Kama, He has no other purpose. Потому что у Господа нет другой цели создания этого мира, только Его милость, потому что Он Атма-Рама, Он Атма-Кама, Он самоудовлетворен себе, у Него нет никаких желаний. So Lokvattu Lila Kavalya. It is all his Leela Kavalya, it is all his Leela. And Leela is not out of some material purpose, it's also of his grace. Поэтому говорится Локаватту Лила Кайвальям. Это Лила, она была создана просто потому, что Господь хочет играть, ни по какой другой причине. So when Mother Yashoda was trying to bind Krishna in the rope, she was not able to see that Krishna is all pervading. Когда мама Яшода пыталась связать Кришну веревкой, то она не могла осознать того, что Шри Кришна, он всепроникающий. Она воспринимала его как своего маленького ребенка. So Krishna was little child to her, but he is also all pervading simultaneously. Но одновременно, подобно тому, как Шри Кришна является действительно маленьким ребенком мамы Яшоды, в то же самое время он является всепроникающим Верховным Господом. It is not that he has dropped his quality of being all pervading when he is the son of Yashoda. Это не то, что он оставляет свое качество всепроникающности, верховности в то время, как является сыном Яшоды. So that quality
is there, but Yashoda is not seeing that quality. Это качество в Кришне присутствует, но просто для глаз мамы Яшоды оно скрыто. So like that, grace is there, but we don't see it. Подобным же образом милость Господа присутствует всегда и во всем, но мы можем ее не замечать. So depending on our bhava, we see things, we perceive things, we conceive things. В зависимости от нашей бхавы, от нашего настроения, мы видим какие-то вещи, мы воспринимаем какие-то вещи определенным образом. And purpose of sadhana is to change our bhava. Целью нашей садхины, нашей практики является поменять наше умонастроение на какое-то новое. That's what Rupa Goswami says, that by performing sadhana bhakti, you get bhava bhakti. Это то, о чем говорит Шрила Рупа Госвами Пад, что целью совершения садхана бхакти является определение, является обретение бхава бхакти. So we have to keep that in mind, and when we do that, then you will actually start seeing that there is only grace and nothing else. Поэтому эту идею мы должны удерживать у себя в голове и стараться созерцать этот мир глазами того, что повсюду питает эта милость. Because Krishna, he knows best how to bring us to himself. Потому что Кришна знает наилучший образ того, каким образом привести нас к себе. So sometimes he gives us hot sauce, sometimes he gives us sweet chutney. Поэтому временами он дает нам горькие пилюльки, а временами дает нам сладкий шоколад. So sometimes he may give you a stick, and sometimes he may give you a flower. Временами он может дать вам кнут, а временами может дать вам цветок. But both are His grace, and whatever He is giving us to us, we must deserve that, but that's why He is giving it to us. Но все, что Кришна нам дает, и свою милость, и какие-то уроки, все это мы должны принимать. So if we develop this kind of vision, then we will stop unnecessary criticism, fault finding, which we waste a lot of time in these things. Потому что когда мы приобретем такое видение, такое умозаключение, что все нам во благо, что все это является уроками Шри Кришны и милостью Кришны, тогда мы перестанем критиковать, мы перестанем искать какие-то погрешности в людях. И так мы будем сохранять время, которое мы тратим попусту на эти ненужные вещи. So we should focus on our own spiritual life, on our own spiritual advancement. And not be so much bothered about what others are doing and why this person is doing this and why that person is not doing and this guru is like that and that guru is like that. That's not your business. That's leave it up to Krishna. He will handle it. Поэтому следует оставить, следует сфокусироваться только на своем духовном пути и перестать выискивать какие-то недостатки в этой личности, в той личности. Этот гуру не так сделал, этот плохой. Оставьте все это Кришне, не надо в это вмешиваться, это вообще не ваше дело. So he is in control, he is the Parameshwara. Krishna Parameshwara, он все контролирует. So if you believe in that, then don't be disturbed. Если вы в это верите, то тогда вас не будут тревожить никакие беспокойства. Of course, we have to perform our duty, our responsibility, whatever is given to us, we have to do that. But we should not think that we are the Parameshwaras. Разумеется, мы должны исполнять свои обязанности, исполнять свой долг, свою ответственность, но себя Парамешварой и Верховным контролирующим полагать не надо. So tendency is to forget that part. То есть тенденция у нас есть забывать об этом. And we get involved in our activities, even in our seva, and then we forget the remembrance part, then the pride comes, ego comes, and then politics comes, then criticism comes. And then that leads to our fall down bondage, whatever. Таким образом, если мы вовлечены в нашу севу, но на какой-то момент мы забываем об этом, начинаем вовлекаться в дела мира, то тогда это указывает на то, что у нас появилась гордость, что у нас появилось эго. После того, как у нас эго появилось, мы начинаем вовлекаться во все политические дела, дальше мы начинаем критиковать, что впоследствии ведет к тому, что мы падаем. So Krishna is a very paradoxical fellow. Кришна очень парадоксален. And he has also given us a paradoxical job. Он дал нам такую же парадоксальную работу. So he says that you do, you act, perform your duty, don't take credit. Кришна говорит, что просто исполняйте свои обязанности, не ожидайте никаких результатов. So that is a little bit problematic. Why is that if I'm doing and I don't take credit for that?
А это очень проблематично. Почему, если я что-то делаю, почему я не должен после этого получать? We want to take credit of even of those things which we don't do. Мы хотим даже получать за то, чего мы не совершали. Here Krishna is saying, don't take credit of even what you did. А здесь Кришна говорит, не надо даже отождествлять себя с той работой, которую вы делаете. So this is a very funny. Это забавно очень. Statement of Krishna. Такое забавное утверждение Кришны. That you perform, but don't. Yukta Vanyeta, Naked Chit Karamiti, Yukta Vanyeta Tattva. The Tattvavit, who knows the Tattva, he says, Naked Chit Karamiti, I don't do anything. Поэтому те, кто знают Таттва, Кришна говорит, они Naked Chit Karamiti, они не являются действующими. Они вроде бы действуют в этом мире, но понимают, что не они являются действующими. So it's not that he doesn't do anything, he's doing, but he doesn't take the credit. Это не означает, что такой человек, он просто ничего не делает, он перестает всякую деятельность совершать. Нет, он делает, но он просто не отождествляет себя ни с какими результатами. So we have to always remember this, and Krishna says, Tasmat, Sarvesu Kaleshu, Mamanusmara Yudhyacha. That you all the time you remember me and also perform your duty. Поэтому никогда не следует забывать о тех наставлениях, которые дал Кришна. Всегда помни обо мне и исполняй свои обязанности. So remembering him means remembering this only, that he is the Advaita-tattva. Everything is, he is the cause of all causes, he is the Parameshwara, he is Sarvakaran. This is what we have to remember. Памятовать Кришну означает не забывать о том, что он является Сарвакарана-карана, причиной всех причин, что он является Парамешварой, что он является Верховным Контролирующим, Верховным Господом всего. So in Mahabharata there are many instances for this. When Mahabharata war was over, then Arjuna once asked question to Krishna. В Махабхарате мы видим множество различных ссылок на это. Когда война закончилась, то Арджуна он задавал вопрос Кришне. He said that when I was fighting. Он сказал, когда я сражался. And I used to shoot arrows. Стрелы выстреливал. He said that I always saw one fellow. In front of my arrow. Все время перед своей стрелой я видел какого-то парня. He was going around with a trident. Постоянно с каким-то трезубцем мельтешил там и сям. So who was that? Это кто такой был? So Krishna explained to him that don't think that you killed. И Кришна ему объяснил, не думай, что это ты всех убивал. He said it was Shiva who was killing. Это Шива всех убивал. So Arjuna was shocked to hear that because he was thinking that I am the big hero. So. Many stories where Arjuna becomes proud that he is a big fighter. Arjuna это шокировало, потому что у него было эго того, что он расправлялся со своими противниками. И множество раз, когда у Арджуны появлялась такая гордыня, то мы видим, как постоянно он был подсекаем на этом, что и он является действующим. So Sri Krishna always reminded him. Шри Кришна всегда ему напоминал. When the last day, when the war was over. And finally they came to the camp. And Krishna, because he was a driver, so he would get down from the chariot and then he will open the door for him to come down. Arjuna is big boss. Every day Krishna was doing like that. It's not that he was only driving the chariot, he was acting just like a chariot driver. И мы видим, что, например, тоже в последний день битвы, потому что Кришна был колесничем Арджуны, и в его обязанности входило не то, что даже когда колесница останавливается, он с нее первым спускается, и потом Арджуна выходит как большой босс, но что Кришна также открывает ворота этой колесницы, и что Арджуна спускается, то есть полностью у Шри Кришна такое настроение служения было. So Arjuna will get off the chariot, he will go back to his camp, he will remove his weapons. But Krishna was still on job. He has to take care of the horses, he will take the horses, he will feed them, he will see if there are any arrows, any bandaging needed. He was still working, like a servant. И мы видим, что когда для Арджуны рабочий день его заканчивался, так называемый, то есть садясь с колесницы, он отправлялся в лагерь, он снимал свои доспехи, он расслаблялся, он принимал омовение, то для Кришны работа все еще продолжалась. Он слезал с колесницы, шел осматривать лошадей, кормил их, смотрел, нет ли там где-то застрявших стрел, если лошади были поранены, он должен был их забинтовать. So on the final day, when the chariot returned, and Krishna did not get off the chariot.
И в последний день битвы, когда колесница возвратилась, то Шри Кришна не стал спрыгивать по привычному обычаю с колесницы. Ну и, конечно же, Арджуна не мог тоже сойти первый, потому что это было против этикета. Потому что сначала водитель слезает, колесничий слезает, потом хозяин. So he is waiting. Поэтому он ожидал. And finally Krishna told him that Arjuna, you please get down first. Наконец Кришна сказал: Арджуна, пожалуйста, слезай первым. So this was hurting to Arjuna's pride. Это на самом деле так подсекло гордыню Арджуны, так ему это немножко не понравилось. In the West you do not have this kind of protocol, but in India these things are still there. You know, this whole hierarchy system is very strong still in India. На Западе у вас, возможно, нет такого этикета, таких правил, кто там что делает первым, но в Индии по сей день эти все традиции, эти правила, они очень сильны. So Arjuna did not get down. Арджуна не хотел сходить. He says, why I have to get down first? You should get down first. И он даже начал спорить с Кришной, спросил, а почему ты мне предлагаешь спуститься первым, когда ты должен первым спуститься? So Krishna said, no, today you get down first. Сказал, нет, сегодня ты первым сходи. He says, the war is over now. Сказал, сейчас война закончена, so поэтому расслабься. Arjuna was, of course, also friend of Krishna, was not so bossy. Ну, конечно, мы знаем, что Арджуна не был уже таким совсем заносчивым, потому что они дружили с Кришной. So he got off the chariot. Поэтому он спустился с колесницы. And then Krishna got off the chariot. И затем Кришна с нее спрыгнул. And as soon as Krishna got off the chariot was in flames. Как только Кришна спустился с колесницы, тут же она вся развалилась, сгорелась. Арджуна был шокирован такой картиной. So he asked Krishna, what is this? И он задал Кришне вопрос, а что это такое? So he said, well, in the last 18 days, so many of weapons have gone inside this chariot. Кришна ему ответил, что за последние 18 дней столько много стрел пронзили колесницу. So there are also Agni Astra, the weapon belonging to fire god. Там также были огни астры, стрелы бога огня, огненные стрелы. So he says that it is only because of my power that this chariot was not burning, I was protecting it. Только потому, что я защищал своей силой эту колесницу, она не была сожжена прежде. And now I take away my protection. Сейчас я забрал свою защиту. So this is to show to Arjuna that don't be proud that you won the battle, because he Krishna knew that now he is going to go to the camp and he is not going to be a great hero. So he was diffusing his pride. Да, Кришна продемонстрировал Арджуне, что не надо сильно гордиться, потому что Арджуна считал, что сейчас он является победителем в этой войне, он бы спустился с колесницы, отправился бы в лагерь и начал бы там похвалиться, но Кришна его поставил таким образом на место. So we should not become proud and we should also not become depressed. Поэтому не следует впадать в гордливое состояние духа, но также не надо впадать в депрессию. Because we see both phenomena in the sadhakas. Sometimes they become depressed and some of them are very proud. Потому что оба феномена мы можем наблюдать в садхаках. Либо они временами впадают в депрессию, либо они становятся горделивыми. So both are anarthas, both are unwanted. То есть оба это, обе эти черты являются анартхами, являются неблагоприятными. And this is possible if we keep remembrance of Krishna, his teachings, his wisdom. А это возможно избавиться от этого только тогда, когда мы помним о Кришне, когда мы помним о том учении, которое он дал. So I don't want to take more time. Не хочу больше занимать времени. Just to summarize that. You are all very fortunate. You're under the shelter of Maharaj. Просто хочу еще раз повторить, что все вы очень счастливы, что вы приняли прибежище Махараджа. So take. And then look at the shelter of Maharaj. И говорю, да я под прибежищем Махараджа. So take advantage of this opportunity. Пользуйтесь этой удивительной возможностью. And this is very rare. Это очень редкая возможность. And time is limited. Время ограничено. Like Vidura, he went to Dhritarashtra after the battle was here. He says, look. Look, the time has come. Kalo and Magadha. Как Видура пришел в Дхритараштру после окончания битвы и сказал, смотри, время ограничено, время поджимает. So that time is always with us, because we don't know when we can drop dead. Это время пока что оно с нами, но мы никогда не знаем, когда мы замертво упадем. Although we all think that I will die only when I become old and... Хотя все мы так
думаем, что я умру только тогда, когда состарюсь. But we should not remain in that illusion. I can die anytime. Не надо пребывать в этой иллюзии. Вы должны отдавать себе отчет о том, что вы можете оставить существование на этом плане в любое мгновение. We have examples of that all around us. Примеры такие, они присутствуют повсюду вокруг нас. So even if I don't die young, or I die as an old person, still my time is limited. Поэтому умру ли я молодым или я умру в преклонах и так, так или иначе время ограничено. So I should not waste it. I should not fritter it away. I should use it in the service of Krishna. I should be greedy to use it. Поэтому я не должен тратить время попусту, но я должен испытывать такое здоровое, страстное желание по отношению к Кришне, к тому, чтобы правильным образом распоряжаться своим временем. It's just like suppose you are given time that, okay, in next 24 hours, as much land you can cover by walking, that will belong to you. So you will not sleep, you will be walking all the time and cover the land. Допустим, вы получите такое благословение, что в следующие 24 часа, сколько километров земли вы протопаете, прошагаете, то вся эта земля будет вам принадлежать. Что вы тогда будете делать? Вы спать не будете для того, чтобы земли побольше себе забрать. То, что вы знаете, время ограничено, поспать я и потом смогу. So like that you have to think that we have been given this opportunity to actually gather this most precious wealth of Krishna Seva. Guru Seva, Ham Seva. Также вы должны отдавать себе отчет о том, что это драгоценное время было отмерено вам для того, чтобы как можно больше уделять его Кришна Севе, Гуру Севе, этой Дам Севе. And that is the only value, that is the wealth we can have in our life. Это единственная драгоценная вещь, которую мы обладаем в этой жизни. Because every other wealth is temporary. То, что все остальные богатства в этом мире являются временными. This is our real wealth. Это наше подлинное богатство. In our life we can earn two types of wealth, the external wealth and the internal wealth. В этой жизни нам выпадает возможность, выпадает шанс обрести два вида богатства. Первое это внешнее богатство, второе это внутреннее. External wealth is temporary, someone else can take it away or have a share in it. If you divorce from your wife, you have to pay alimony. И если вы посмотрите на какие-то внешние богатства, то всегда вы обнаружите, что это богатства, которые являются временными. И также, возможно, вам эти богатства придется разделять с кем-то, может, с женой, с какими-то еще партнерами. Правительство всегда вас обложит налогами. На каждом шагу вам постоянно придется кому-то отстегивать. Но внутреннее богатство, оно принадлежит только вам, никто у вас его не украдет, оно является вечным и ни с кем вам его делить не придется. So obviously a wise person is one who wants to earn the internal wealth and not the external wealth. И поэтому однозначно человек, который является мудрым человеком, он будет себя направлять на накопление этого внутреннего богатства, а никак не внешнего. So this is what Krishna says, Esha Bhutti, Matam Bhutti, Manisha, Chai Manishina. So this is the intelligence of the intellect, this is the wisdom of the wise, that with this temporary body you can get the permanent wealth. Это то, о чем говорит Шри Кришна, что мудрый человек, он имеет разум, и что мудрец будет поступать таким образом, он будет стараться накапливать внутренние богатства, внутренние блага. So, as long as you are here, you are doing parikrama, take advantage of this opportunity. Пока вы здесь находитесь, совершаете парикраму, используйте эту возможность на полную. Don't waste time in necessary gossip and criticism, which is a very common phenomenon. Не надо тратить время в сплетнях, в критике, что является очень обычным занятием. Хочу поблагодарить Махараджа за то, что он поделился с нами таким сладостным нектаром. And he is
beautiful instrument. И надеюсь, что снова и снова у нас будет возможность приходить на его прекрасный даршан и слушать его хорошее, очень уместное наставление. So just now, if we'll make our way, we'll arrive in time for arati. Сейчас мы как раз прибудем домой на арати.